коллеги, очень рад присутствовать на этом мероприятии. Сразу перейду к докладу. Надо сказать, что астраханские нагайцы переживают сегодня очередной виток подъема национального самосознания. Самая многочисленная группа нагайцев в Астраханской области — это юртовцы, само название Ногай, численность от 40 до 50 тысяч человек. В документах русской администрации 17-19 веков как юртовые татары они обозначены, проживают в основном в Приволжском и Нариманском районах Астраханской области. Предками их были жители Астраханского ханства, Большой Орды, Больших Нагаев. После присоединения Астраханского ханства они исполняли служивые военные функции, управлялись табунными головами, также нагайскими мурзами из числа потомков Эдыгей. Это Илья Васильевич Торопицын материала. Он широко исследует вопрос. Побывавший в 19 веке у юртовцев ученый этнограф Небольсин, Павел Иванович Небольсин, писал: сами себя называют нагаями, считаются потомками золотоордынских нагаев. Как нагаи они обозначены в метриках конца 19 века. И данная группа особенно интересна тем, что она сохраняет особую традицию оседлого земледелия. Возможно, что она восходит к традициям земледелия Золотой Орды, даже, может быть, более ранним. Если говорить о нагайцах-карагашах, то основным занятием их было кочевое, а затем уже отгонное скотоводство. Тут следует остановиться на служивом статусе в воинских традициях. Со времен присоединения Астрахани юртовские нагайцы, принесшие шерсть царю, то есть приняв подданство, получили служивый статус. За военную службу они получали земли, сохраняли прежние, ходили в походы, участвовали в военных кампаниях российского государства, в большинстве кампаний. То есть это война с Польшей, это Северная война. Лишаясь этих жалованных земель, рыбной ловли, учугов, они поднимали восстание, например, Астраханское восстание, уходили в другие земли, например, на Кубань. Это может говорить об их субъектности политической воли, то что они могли сами решать свою судьбу, отстаивать свои права. Яркий пример службы российскому государству, нагайской юртовской знати, пример князя Нурадилова Урусова, имевшего чин секунд-майора, князя Али Мурзу Урусова, ротмистр Моздовского казачьего полка. Такие же семьи Кенбаевых, Урусов, Жангуржинов, многие из них, не желая терять свою религию, потеряв княжеский статус, приобрели казачий статус. Другая многочисленная группа астраханских нагайцев, до 10 тысяч человек, это нагайцы-карагаши, потомки Малого Ногая, Кубанской Орды. Согласно данным, опять-таки, Павла Ивановича Небольсина, Карагаш-Ногай совместно с калмыками кочевали по Куме и исполняли служивые функции. Уставляли конных вооруженных ратников, несли казачью службу без жалования. Например, из сведений атамана, губернатора Бирюкова: в ряду самодовольств, учиненных киргизами в первые годы пустынного существования, в декабре 1773 года получили известие, что киргизы машкарского рода идут набегом, перейдя через Яй к Волге, чиня озорства, захватывая плен людей. В силу этого ответ посылает команду из 10 красноярских казаков, 50 человек кундурских татар, то есть это нагайцев-карагашей, официальное название, в крепость Сарайчикускую и в самый Гурьев. То есть мы видим то, что выполняли пограничные функции военные. И далее, сами татары, то есть нагайцы-карагашей, как татары обозначали и туркмен, и азербайджанцев, мы знаем, в интересах охранения своих поселений обязывались иметь по 100 всадников от каждого селения. То есть, видимо, здесь имеется в виду сиитов и хажитаев, два основных селения. Служивый статус и нагайцев-юртовцев, и нагайцев-карагашей либо служивый, либо военный. Бурное военное прошлое, уходящее к Золотой Орде, оно воспитало особое мировосприятие. Также особый кодекс поведения, который, по нашим полевым данным, носил название «Адет», «Намыс», либо «Новая хатер». Он нашел свое проявление в емком виде, в поговорках, например, у народа. «Эр айтпас, айтхан цюзмен айтпас». Мужчина просто так не говорит, но дав слово, будет его держать. «Атты камши ультурер, эрды намус ультурер». Коня убивает плеть, мужчину убьет совесть, то есть если он не будет соблюдать. «Ата унынат айтхан огада айтпас». То есть как стрела не возвращается, так же слово дав, ты не можешь его уже вернуть. Джигит улер дан хакалар. Джигит умрет, но слава его останется. Особую роль в воспитании воинских качеств имела эпическая богатырская традиция. В частности, характерно, что героический эпос Эдыгея впервые был зафиксирован именно в среде нагайцев-юртовцев.
В богатырском эпосе любой народ черпает представление об идеальном воине, о воинских качествах. Бытование этого эпоса у нагайцев осуществлялось в двух видах. Первый — это исполнение в кругу мужчин на собрании джиин под аккомпанемент смычкового инструмента повоза, либо речитативом в более позднее время. Певцы Ярау передавали эпос из уст в уста. Это первый вариант. Второй вариант бытования эпоса — письменные списки, на основании которых появились первые печатные издания. Это Аминат Хасан Курмансиитова сообщил устные консультации. Один из таких списков, содержащий предания об Атыре Тастугане, об Арю-Амете и эпос Мамай, он имел хождение среди нагайцев-карагашей, и он был мне передан Виктором Михайловичем Викториным, астраханским нашим известным этнологом. Вот. Чтобы показать, да, как этот эпос воспитывал воинские качества, процитирую. Это идеология правящего рода мангытов. Многие как раз юртовские мурзы, они потомки Эдеги. Тогай жуырған, томаслау көрсе қарғаған, қарғып барып түк түскен томаға көзілі торында. Алла өзіме берген күн, тонауда етіп мінген мен. Томағалы сенің айбалтан, Алла өзіме берген күн, аш белімі ілгемен ау. Тоқтамы сатлы бабаға, сүйірі арқаның басында, сүйірі қуып жеткен мен, басын кесіп алғанман ау. Игриво скачущего, перепрыгивающего на ноги встающего, большеглазого твоего скакуна, в день, когда Аллах мне дал, трофеем сделав, я оседлал. Секиру твою с бахромой, в день, что Аллах мне даровал, на свой тонкий пояс я повязал. Отца твоего Тахтамыша на крутом горном хребте, все круша на пути своем, я в погоне настиг, голову его отрубил. Это слова сына Эдеге, Нурадин Мурза, когда его взял в плен. Сын Тахтамыша, который Берды. То есть он в таких условиях отвечает, да, нисколько не боясь своего врага. Из приведенного отрывка становится очевидно, что для нагайского воина главными качествами должны были быть решимость, стойкость перед трудностями, вера в благой исход, благочестие, мужество, готовность покарать врагов за злодеяния. Для служилого нагайца из юртусов или карагашей, либо для юртусского мурзы, потомка Эдеги, связанного с героями эпоса кровными узами, он был источником духовной силы, вдохновений, школы жизни. Вспоминая богатырей, героев времен Золотой и Ногайской Орд-Астраханского ханства, он осознавал, что не имеет права покрыть свое имя позором, напротив, должен соответствовать их легендарным качествам. В настоящее время активисты из этнокультурного движения числа нагайцев, юртусов, карагашей возрождают этноспорт, стрельбу из лука, табан-трес, это масс-рестлинг, борьбу на поясах. Обращаясь опять к специалистам из Республики Калмыкия, восстанавливают строительство юрт, да, то есть это, собственно говоря, такое взаимодействие, замечательная помощь. И источником вдохновения для них являются именно нагайские эпосы, напоминающие о славном воинском прошлом и служилом статусе предков. Спасибо большое. Спасибо большое. Отдельный за регламент. Есть в перспективе сделать реконструкцию вот этого жанра эпоса? Ну, можно не делать реконструкцию, да, есть еще носители этого эпоса, например, Юсуф Хаджи Джамакулов на Кубани, как раз он исполняет этот эпос. У нас носителем эпоса является живым носителем Райса Аль-Мухаммеду, селение Ростопол. Вот буквально весной вместе с Айной Аджи Исламовной Черкесовой, она кандидат искусствоведения, мы побывали в совместной экспедиции по нагайским селам, как юртовским, так и карагашским. Оказалось, что у нее сохранились в записи, да, то есть в записи и предания о Тастугане, эпос Арю-Амет Золотоордынского периода. И она стесняется петь, но это напела, да, то есть замечательно, что эта традиция есть. Ну, естественно, нам нужно это дело активно, да, вводить в практику, потому что когда исполняет 1-2 человека, которых мало кто знает, это мало известно. С этой целью я вот затеял эту статью, с этой целью как бы, хочу, да, обратиться к молодежи, что как вот наши, да, родственные, либо дальние родственные народы исполняют кыргызы, да, там, каракалпаки, калмыки, как исполняют эпос жанра, для нас это является вдохновением. Потому что, честно сказать, я вот люблю творчество Владимира Харуева, оно находит отклик. Вот. Поэтому, конечно, есть нам куда двигаться, на что опираться. Ну, а в школу вот вы внедряете вот такой, хотя бы демонстрируете? Ну, знаете, я учитель как раз истории школы имени Джанибекова. У нас есть музейная практика. Вот, и в рамках музейной практики я стараюсь еще небольшие такие этнографические какие-то, да, данные давать, естественно, о народах Астраханской области, естественно, будучи нагайцем, прежде всего нагайцем, ну, в том числе и о казахском народе, о
о других народах, да, о русском народе, само собой, о астраханских казаках, о калмыках. Вот. И в том числе я стараюсь, конечно, что-то вот. Я не могу исполнить эпос жанр, я включаю в записи. Потому что калмыцкий язык трудный, хочу выучить. Да. Ну, у вас красивый голос, вы можете это... Но свой нагайский родной эпос, вот, это мне, да, очень близко, хочу возродить, да, стараюсь исполнять хотя бы отрывки, сам исполняю. Вот, спасибо большое. Еще вопросы? Да, да. Наша территория, наша села, 2000 с лишним квадратных метров, то есть гектаров, называлась территория Дачи Кимбай. Ну, князья Кенбаевы известные, да, они самые интересные, еще... Да, ну, Кенбай-Урусу две ветви, это потомки Едыге, там вообще они жалованы были землями по устью Актова, там Аблат Кенбаев, опять-таки в содружестве с Шукурдайчином он был, находился в интересных отношениях, дружили они, роднились, вот это тоже хочу упомянуть. Вот. Это да, они на службе у российского государства были, так и есть.